скучала. А ты? О, я как раз вовремя. Стоит вас позвать, и вы уже тут как тут. Больше всего люблю вас, Винчестеры. За послушание и самоубийственную глупость. Вы в моем вкусе. Чё-то я запутался. Мы деремся или любовью занимаемся? Я хочу Кроули. Или его останки. А мне что за это? Дам умереть. Отдашь мне голову Кроули, и я тебя убью. Не больно. Чик, и все. А отдача не замучает? Ну, знаешь, твое тело понравилось мне с первого взгляда. Ты просто идеальный сосуд. Пробуждаешь в девушках грязные мысли. Можешь строить из себя недотрогу. Но я сдеру с тебя тату, демонам вход запрещен. И задымлю к тебе взад. Ужас. Мне рисуются просто такие жуткие картины. А дальше будет еще хуже. Я заставлю тебя смотреть, как попользую твое тело. Вкус крови младенца на губах. Вопли девчонки, когда выпускаешь ей кишки. Ты все ощутишь и услышишь. Мы будем неразлучны. И оторвемся на славу. А я-то думал, винчестеры крепкие ребята. Ангел? А ты думала, мы с голой жопой на танк попрем? Они хотели его убить. Иезекииль, что ты здесь устроил? Твоего брата я защищал. Ты же этого хотел? Да. Да нет, я... Прости, я просто еще не привык. Я тоже. Сэм живой? Он потерял сознание. И еще не очнулся. Сэм ничего из этого не вспомнит. И что мне ему сказать, когда он очнется? Я для того взял нож. Верно. Умно. Что тебя смущает? Просто, ну... Тут моя вина. Я отговорил Сэма запечатывать ад. Значит, проданные души, люди, убитые демонами. За все это я в ответе. Ты брата защищал? Я в голове у Сэма. И мне известно все, что и ему. Я знаю, ты сделал все. Лишь только из любви. Да, слушай, Изя, я буду звать тебя Изя. Вообще-то я не ахти, как умею выражать любовь. Но лишь поэтому сказал я да. Если это выйдет боком, вина будет на мне. Все будет хорошо. Чудно как-то. Ты Сэм, но ты не Сэм. Обычно я только с ним такое обсуждаю. Я верю тебе, Изя. Надеюсь, ты из хороших парней. Так и есть.